Уважаемые зрители, большая просьба, отключите свои мобильные телефоны. Благодарим за понимание. Добрый вечер, дорогие друзья! Я рада приветствовать вас на моем сольном концерте. Как интересно создана наша жизнь. Она может быть однообразной, скучной, неинтересной, как болото, а может быть насыщенной, бурной, наполненной, как река. Какой она будет, зависит только от нас. Я счастливый человек. Моя жизнь наполнена любовью близких и родных, яркими красками, будней и праздников. И, конечно, музыкой. Музыкой разной, неповторимой, завораживающей, наполняющей мою душу и сердце. Позвольте мне сегодня поделиться с вами музыкой моей души и ее контрастами. Жизнь любой реки начинает свое движение с ключей первоисточника. Там появляются капли жизни, которые просачиваются на поверхность в виде родников, собираются в ручейки и дают начало реке жизни. Эти ключи-первоисточники можно сравнить с рождением ребенка, появлением новой жизни. Далее ребенок растет, ключ переходит в ручеек, в реку. А если сравнить родник с песней, то это, конечно же, народная песня. Она, как родник, рождается в определенной местности, переходит из поколения к поколению и остается в наших сердцах. А благодаря людям, которые сохраняют и берегут наши родники, наши традиции, народная песня может пройти долгий путь, сохраняясь и передаваясь из поколения в поколение, иногда преображаясь, а иногда оставаясь в первозданном виде, но всегда вбирая в себя все знания наших предков. Сейчас для вас прозвучала песня Смоленской области, сохраненная как раз-таки одним из родников, замечательной бабушкой, Аграфеной Глинкиной, от которой записано очень много хороших песен. А сейчас я хочу вам еще одну песню Смоленской области исполнить, записанную уже от другого родника, Трушиной Ольги. Она настолько потрясающая бабушка, она столько песен знает, и у нее очень красивый голос, завораживающий просто, что даже звезды эстрады очень многие исполняют песню, которую я сейчас спою.
Для вас прозвучала свадебная и потом лирическая песня, а теперь хотелось бы поделиться с вами народными романсами, бурными, как река. И сейчас мы исполним, вернее, я исполню, а мой муж Александр Альхименов мне будет аккомпанировать. Романс замечательный Навальнинского района Волгоградской области «Милый друг». Лево
немножечко о народных песнях. Народная песня часто встречается в разных селах одинаковая. Например, в одном селе пели песню, а в другом селе, буквально в соседнем, ее уже поют по-другому. Меняется или напев, или сами слова меняются. Бывает так, что записана одна и та же песня и на севере, и на юге, но у них абсолютно разный мотив. Или в тексте что-то меняется, да. А есть такие песни, которые записаны только единожды, то есть от одной конкретно какой-то бабушки, или от нескольких буквально человек, там 3, которые ее еще помнят. Это говорит о стародавности, о старинности песни. Вот одну из них замечательный собиратель Игорь Петров записал от своей бабушки. И в дальнейшем она уже была исполнена в ансамбле «Живая старина» в городе Санкт-Петербург. Так песня вошла в народ и полюбилась многим, и была как бы, ей далось новое дыхание. И сейчас мы хотели бы ее исполнить. Белгородские частушки, записанные в селе Пищеватово Белгородской области.
На вечерках раньше вот так вот и веселились, и частушки пели, и плясали. И девки-то с парнями друг другу себя показывали, а парни тоже присматривали себе невесту, взять не взять. А бывало так, что парень-то влюбится, пойдет свататься, а уж потом не знает, дадут благословение родители, не дадут, как уж повезет. Вот об этом как раз сейчас и споет мой муж. Песню «Под окном широким» подпевать. Ну, так как о песнях о каждой рассказывается, тоже скажу парочку, немножко слов о этой песне. Буквально несколько лет назад, лет 10 назад, у нас в республике эту песню мало кто пел, а сегодня уже ее многие уже знают. Когда я приехал сюда в Республику Коми, уже обратно отучившись в Санкт-Петербурге, мы вместе с моей женой будущей в ансамбле «Северная колесо» мы там выступали. И, собственно, вот с этой песней, можно сказать, и познакомились. И эту песню я уже пел на свадьбе, и то есть с ней у нас много общего. А песня записана, я вам спою один из вариантов, записана на Волгоградской области, Даниловского района. Подпевайте. Родники, растекаясь, превращаются в ручьи. Ручьи, объединяясь, становятся сильнее и звонче. Их неисчерпаемые воды, полные жизни, энергии, чувств, страсти, наполнены необычайной
необычайной красотой, мелодичностью, любовью и трагизмом одновременно. Эти годы похожи на старинный русский романс. Он также неисчерпаем и прекрасен, как неисчерпаемо и прекрасно то, из чего он рождается и расцветает, живет и дышит, что питает его и превращает в неугасимый огонь, согревающий и зажигающий сердца. Это сама природа чувств говорит и взывает чудным голосом романса, а любовные страсти и задушевность делают его необыкновенно привлекательным. Вновь старинный романс, роковое свидание. Вновь звучат старомодно простые слова. Как легко ими вышить любое признание, где взор суть, любовь, остальное готово. Утекают года, но узор разноцветный сохраняется. Время его бережет. Не случайно душа у мелодий бессмертна. Напоенная музыкой слово живет. Так пусть будет в саду приоткрыта калитка, в день и ночь пусть кружится у вас голова, пусть отрады из терема манят улыбкой, да не гаснет, горит над романсом звезда. Сияние, снег силится,
большое. Романс, который вы сейчас услышали, полюбился мне еще в раннем детстве. Как-то в детстве я услышала его в исполнении замечательной певицы Евгении Смолениновой. Ее голос звучал как колокольчик, был легким и пронзительным и запал мне в душу до сих пор. Хотя в те годы, конечно, я не понимала, о чем эта песня, но сейчас она глубоко запала мне в душу. А теперь я хотела бы исполнить еще один романс, написанный уже Давидом Тухмановым на стихи известной поэтессы Ларисы Рубанской. Впервые я его услышала в исполнении Александра Малинина, и именно с его исполнением романс получил известность и популярность, потому что оно настолько было проникновенным. Напрасные слова. Плесните колдовства в хрустальный мрак бокала, в расплавленных свечах мерцают зеркала, напрасные слова. Я выдохну устало, уже погас очаг. Сюжет о нежности и лете, где смятая трава и запах васильков, рассыпанных дрожжей, закатятся в столетия напрасные слова. Напрасная
достаточно давно и работала многие годы в профессиональном ансамбле. Затем стала заниматься именно педагогической деятельностью. Но сольный концерт именно в таком духе у меня еще его не было. То есть этот дебют, это впервые для меня. Спасибо вам огромное за поддержку. Теперь хочу рассказать еще об одной замечательной песне. Когда появилась идея концерта, мой муж меня, конечно же, поддержал. И однажды утром он подходит ко мне и говорит, что он написал для меня песню, вернее романс, и слова и музыку. А история этого романса о безответной любви. На сцене я еще не исполняла, но некоторые знакомые уже слышали его. И они задались таким вопросом, почему же о безответной любви, ведь у вас в семье все хорошо. Дело в том, что мы с мужем очень любим народные романсы, и в принципе романс как жанр во всех его проявлениях, и романсы советской эпохи. И эта песня именно получилась в стиле советской эпохи, в стиле 70-х годов. Ну, в общем,
Европе очень стал популярным танец танго. В 1926 году аргентинский музыкант и певец Карлос Гардель создал новый жанр – песню танго. В 1928 году он познакомился с композитором Оскаром Строком. В этом же году Строк, владея рестораном в городе Рига, влюбился в свою кассиршу Лени Липман. И так сильно влюбился, что потерял голову и бросил свою семью, оставил жену и детей и уехал в Париж вместе с этой черноглазой красавицей. В Париже он занялся изданием музыкального журнала. Но коммерсант из него был не очень, и, к сожалению, он обанкротился. И тут же вечная любовь куда-то испарилась. Черноглазая красотка ушла к другому. Остались лишь горькие воспоминания о былой любви. Так родилась музыка следующего романса. Он обратился к своему хорошему знакомому поэту Александру Перфильеву и попросил написать стихи о его любовной истории. «Ах, эти черные глаза». в исполнении Петра Лещенко, знаменитого в те года исполнителя. Вот. Дальше.
А дальше я хотела бы вам исполнить уже современный романс очень хорошей исполнительницы наших лет Виктории Черенцовой, певицы и продюсера и режиссера. В общем, за все тебя простила. Меня слова твои не трогают давно, и я все чаще в светлых мыслях засыпаю. Тебе не стоит волноваться, обещаю. Течет победа, сладко-красное вино. Слова так ранят в час, когда никто не ждет. На глубине души зарубцевалась рана, а я улыбку, словно крест цветов из храма, храню и верю, что она меня спасет. Я жизнь не знала цену, гордою была, и не просила тех помочь, кто был не в силах. Я никогда о чем-то лишнем не просила, сама тянула руку тем, кому могла. Я выбирала жизнь, которою жила, и стойкий запах лести не переносила. Да я давно тебя за все уже простила, за все, что раньше, как казалось, не могла. Спасибо. Все вы прекрасно знаете, что у нас в селе проживает замечательная поэтесса Галина Дербенева. И у нее есть один очень хороший стих о маме. Так вот, как-то ко мне подходит мой муж и говорит, что он видит в этом стихе параллель с нашей семьей, с нашими родными, с нашими мамами и бабушками. А в чем параллель? В том, что Галина Дербенева родилась в селе, в деревенской избе, так же, как и наши мамы и бабушки. Еще одна параллель в том, что, в принципе, вся наша семья практически, и я, и мой муж, и наши дети родились зимой, так же, как и она. И так родилась новая песня именно к этому концерту. Для всех мам. Родилась я под звуки метели в старом домике, вятском селе. Они мамину
Все пройдет, а ты останешься. И для этого есть миллион причин. Мне одной теперь не справиться. Ты мне необходим. Соединились наши орбиты. Мы видим мир, которого нет. Что в тебе тянет, будто магнитом. Не для кого уже не секрет. Я обязательно. Ты очень нужен мне. Ты очень нужен мне. Нужен мне, нужен мне. Легенда разрушена. Я обезоружена. Ты очень нужен мне. Нужен мне, нужен мне. Ты очень нужен мне. Ты очень нужен мне. Нужен мне, нужен мне. Легенда разрушена. Я обезоружена. Ты очень нужен мне. Нужен мне, нужен мне. Сердце словно хрупкое стекло. Ты, пожалуйста, его убереги, что бы с нами ни произошло. От меня не беги. Соединились наши орбиты. Мы видим мир, которого нет. Что тебя тянет, будто магнитом. Это давно уже не секрет. Я обезоружена. Ты очень нужен мне. Ты очень нужен мне. Нужен мне, нужен мне. Легенда разрушена. Я обезоружена. Ты очень нужен мне. Нужен мне, нужен мне. Я обезоружена. Ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне, я обезоружена. Ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне, я обезоружена. Ты очень нужен мне, ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне, я В общем, как вы поняли, сейчас я спела песню всем известной Полины Гагариной. Я считаю, что это на данный момент одна из самых лучших певиц на современной эстраде, потому что у нее очень хорошие песни, и вообще она хороший исполнитель. Не буду вдаваться в подробности. Я сама по себе водолей, знак воды, для меня это имеет очень сакральное значение. И при подготовке концерта оказалось, что много песен связано именно с водой. И блок эстрады, он тоже как бы ассоциируется с реками наших дней. Как мы реки сейчас загрязняем и пытаемся менять им русло, то же самое происходит и с эстрадными песнями сейчас, к сожалению. Коверкается язык и исполнение. В общем, на это очень больно смотреть и слушать.
Ну, к счастью, конечно же, есть хорошие песни, которые можно исполнять, в которых есть действительно глубокий смысл. Фаня? Лимоны падают в песок, искрится прибой, как будто на плечах высок, встреча спутник мой. Качает над головой, сияет закат, а где-то далеко река тает облака. Хлопают в ладоши пальмы, близко любовь. Я делюсь разгадкой тайны, слышу голос твой. Надо мною звезды, океанский воздух, словно рыба на песке. А море полное затекает иногда. А во мне печаль, как черная луна. В засушенной сырой стране не поняли мы, что вместе утонуть в тоске лучше, чем одни. Друг другу не поверили в холодном плену, и счастье не измерили, чувствуя вину. Хлопают в ладоши пальмы, песня про боль. Понимаю, не случайно слышу голос твой. Может быть, сумеем наше счастье склеить, и только двери мне открой. А море полное затекает иногда. А во мне печаль, как черная луна. Если бы ты знал, как тебя мне не хватает, я жду тебя. А море полное затекает иногда. А во мне печаль, как желтая луна. А море синим гонит лодочку волна. А во мне печаль, как желтая луна. А во мне печаль, как желтая луна. Это была песня замечательной Тины Кузнецовой. Еще есть такая группа «Звезд из Винтана», которая прекрасно соединяет в себе фольклор и джаз и другие музыкальные направления, при этом не коверкая слова и сохраняя практически диалект, сохраняя фольклор в первозданном его виде. Поэтому очень хорошая исполнительница. Ну а теперь мы перенесемся с вами в Америку. Я хочу с вами поделиться творчеством неоднозначной певицы Рианы, потому что она очень разноплановая и работает в абсолютно разных жанрах, что мне очень нравится в людях, когда они многогранны. У меня муж такой же. Песня
В общем, является балладой в жанре doo-wop и soul, написанная в стиле 50-х, 60-х годов. Рианой совместно с Джозефом Энджелом и Фредом Боуэн. Ну, теперь вы поняли, почему контрасты моей души, я думаю. Потому что мне нравится абсолютно разноплановая музыка. Ну, хорошая, конечно, музыка, естественно. Не всякая там ерунда. Дальше. О сериале «Дикий ангел» хочу вам напомнить. Помните, это такой был аргентинский сериал, показывали? Вот. Ну вот, собственно, с него у меня началась любовь к латиноамериканской музыке. Ну, конечно же, еще Агутин постарался в раннем детстве когда-то. Ну, в общем, я думаю, вы все эту песню знаете прекрасно, так что поем и танцуем вместе со мной.
ручьев появляются маленькие речушки. Маленькие речушки вливаются в одну и образуют большие реки, становясь все шире и шире. И в конце концов все реки впадают в один общий источник знаний – моря и океаны. Все реки на земле соединяют села и города, объединяют всех людей. Таким образом, у каждого из нас есть своя река жизни, своя дорога. Ведь дорогами раньше назывались только те, которые идут вдоль берега реки, а зимой и по самой реке. А дороги, которые соединяли одну реку с другой, назывались путями. Одни люди шли по течению, по своей дороге жизни, другие шли путями от одной реки к другой. Третьи сокращали свой путь, торопились, шли тропами. Трудно найти свой путь, но в любом случае мы все, как и реки, приходим в общий бесконечный источник знаний, мировой океан. Пройдя свою дорогу жизни, душа приобретает весь опыт человечества, раскрывается в полноте любви и познает истину. Так вот, моя река — дорога. Это жизнь. И полная впечатлений и контрастов. И она, как река, соединилась с другой рекой, рекой моего мужа. Уже потом появились два ручейка, наши дети. Я не знаю, сколько еще, и как, и по каким полям, по каким просторам пройдет наша дорога. Но я хочу, чтобы она текла как можно дольше. И вам того же желаю. И хочу, чтобы ваша жизнь тоже была интересной и наполненной. Спасибо. Может, жизнь похожа на сказку, может, на кошмарный сон. Ты узнаешь, когда снимешь маску и поймешь, кто ты такой. Может, ты герой из истории,
концертов в жизни. Это вот единственный концерт, за который очень я переживал, очень волновался. Нет, я больше переживал, ты просто это не знаешь. Вот. В общем, я тебя очень люблю и даже не представляешь, как я тобой горжусь. Так как тебя зовут Маша, вручаю тебе замечательные, прекрасные ромашки. Придется покупать вазы. Хочу огромную благодарность выразить Ларисе Александровне Якуниной. Она лучший в мире директор, она просто потрясающая женщина и потрясающий руководитель. И если бы не она, не было бы в моей жизни вот такого творчества. Не было бы в моей жизни сольного концерта, не было бы в моей жизни прекрасного, замечательного хора «Зеленчанка», с которым я работаю, которых я обожаю. Просто... Не было бы прекрасных моих учениц, солистов, лопаточков, которых я тоже очень сильно люблю. Они замечательные, старательные. И скоро Катюша от нас улетит, и я буду очень плакать, потому что она поступает в колледж в этом году. Спасибо огромное, Лариса Александровна. Тащи цветы! На самом деле я должна благодарить эту замечательную пару, эту замечательную женщину. Сказали, сюда встать, все. Да, за прекрасный, за талант, за такое разностороннее талант и творчество. Я предвкушаю, что у нас еще впереди будет много-много интересного. Мне прямо все уже это хочется воплотить. Поздравляю с дебютом, замечательный концерт. Также хочу поблагодарить Светлану Ивановну букет ты не забрала! Я тоже свою забрала! Цветы сегодня вам должны дать. Неправда. Вот, хочу поблагодарить Светлану Ивановну Алину, которая мне очень помогала в работе над этим концертом, она режиссировала его, и вообще она просто золотая. Идите сюда, быстро! Ну, конечно же, я поблагодарить свою мамочку с этим замечательным вообще днем, потому что если бы не она, ничего бы этого не было.